С какими трудностями вы встречаетесь в своей работе? Вы знаете, однозначно этот вопрос тяжело ответить, но могу сказать, что трудности повсеместно возникают в зависимости от того, насколько человек умеет общаться с другими людьми и располагать их к себе. Наверное, главная проблема в своей работе, которую я вижу, это заинтересовать людей непосредственно заниматься работой, которая направлена на общее благо. Это первая трудность, которую я вижу. И непосредственно трудности – это, наверное, взаимоотношения с органами власти. Зачастую бывает так, что в органах власти есть люди, которые, нельзя сказать, что некомпетентны, но просто могут быть не заинтересованы в решении того, либо другого вопроса, той, либо другой проблемы. Поэтому возникают такие ситуации, когда решить какую-то проблему тяжело. Это что касается моей работы в общественной сфере. Ну и в принципе, если говорить о трудностях, то, наверное, это финансирование, потому что на данном этапе зачастую бывает так, что... Когда решаются определенные проблемы, то есть на них нужно выделять какие-то средства. И зачастую люди боятся заниматься так называемым самопожертвованием. То есть их очень тяжело бывает на это, не то что как бы стимулировать, а убедить их, что это для них как бы лучше и это правильно. Поэтому, если резюмировать свой ответ, могу сказать, что это психологические барьеры, это проблемы с взаимоотношениями с властью и боязнь людей давать свои средства на решение общих проблем. Всего